Нет. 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 Мы ведь чувствуем сегодня счастье. Нет. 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 Сегодня нет. <связь> нет. нет. Вот сегодня, а? Да, сегодня международный такой вот праздник. Круто. А, Пишем <связь> Мне надо для полного счастья до завтра 10 тысяч гривен. <связь> Я буду самым счастливым человеком. <связь> не, у меня в рыбу а? все нормально. Не знаю. Хорошая погода. <связь> Счастливая семья, когда в семье все здоровы все хорошо, хорошо между собой ладят. На да, полно счастья, чтобы семья моя, дети, внуки были счастливы, я и я буду мать полно счастья. Вот. И все есть, и чего-то не хватает. Угу. И даже понимаешь, что как раз вот если чего-то не хватает, так вот это а может и есть, mm -hmm. потому что если будет всего хватать, то может и счастье не будет. Я счастливый человек, и я не прошу многого, потому что вокруг меня такое количество хороших людей, это так греет, так держит на свете, есть дело, которое я люблю. И, в общем, этого, наверное, достаточно. Я человек сам по себе счастливый, просто некоторые не все замечают этого. И все. Но мы кузнецы сами своего счастья. мудрых людей. Не хватает людям культуры. Взаиморазумение между людьми. Украине не вистачає интеллигентных политиков. Нормальных людей в Верховной Раде. Освобождение Юлии Тимошенко. Денег? В стране. В бюджете? Довольно. все хватает в стране. Почему? Все хорошо? Да, все здорово. Счастливая? Да. Да не важно. совсем. В стране не хватает нормальных лидеров. Ну, Щоб в Україні була людина, яка буде підпливатися по країну як батько про своїх дітей. Ну, по демократіку, мов найголовніше. Думаю, люди плохі. Те, що зараз твориться, в этом винувато исключительно тільки люди. Не только люди, их ментальность, неспособность ни к чему, ни построению своего собственного государства, за которое столько много было пролито крови. Вот такое мое личное мнение. На самом деле в стране не хватает любви, все остальное это производное. Нас отучили ее любить. И нам к этому надо возвращаться, вот это если очень серьезно. Потому что когда любишь, тогда заботишься, а когда заботишься, тогда все в порядке. И не надо думать, что мы ничего не можем, мы очень много можем. Просто надо любить.